Вечером, накануне Нового года, я бродил по улицам города, видел, как наряжают елки, как бродяги тихо спят в коробке, как протягивают руки старики, молодые ругаются из-за политики, а в приходах продают носки, и продолжаются бессмысленные митинги, и от этой новогодней суеты я немного обалдел, я стоял с открытым ртом и заболел. Берегите горло, берегите нос. Если вы кошка, берегите хвост. Надевайте перчатки и шапки, чтоб не было холодно и не было жарко. Берегите горло, берегите нос. Если вы кошка, берегите хвост. Не расстраивайте Деда Мороза, он нормальный парень, он не отморозок. Вечером, в канун Нового года, я люблю пускать салют с балкона, а еще петарды кидать, при этом много пить и жрать. Но вместе с красочным салютом меня на балконе ждала простуда, но я на нее не посмотрел, потому что много пил и ел. И от этой новогодней суеты я немного переел, у меня надулся живот и заболел. Берегите печень, сердце и живот, и вместо водки выпейте компот. И вообще пейте только компот, чтоб Новый год прошел без забот. Берегите печень, сердце и язык, если вам плохо, выпейте мизим. Посмотрите на Деда Мороза, не гипертония, не остеоартроза. Вечером, через день после Нового года, я хотел узнать погоду, я хотел пойти погулять, но понял, что не могу даже встать. И виной этому нет ни простуда, а какая-то левая люда. Еще бы вспомнить, кто я такой и как попал к ней домой. Видимо, в этой новогодней суете какой-то компот я пил. У меня расширились зрачки, я все забыл.